Все глубже в землю уходит буровая установка под новую скважину. На сегодня строители пробурили 3 артезианские скважины с установкой насосов. Параллельно ведутся работы еще на 5. Всего на Альтиевском водозаборе их будет 10. Глубина каждой по плану будет составлять около 200 метров. Что сделано еще, расскажет подрядчик. По всему периметру были заросли, деревья, кустарники. Их пришлось выкорчевывать и готовить площадку. Также была проведена планировка для будущего монтажа ограждения, который вы видите по периметру. После был произведен монтаж самого ограждения с установкой колючей проволоки. Было произведено проложение тротуарной дороги по всему периметру вокруг. Это лишь первый этап работы, который предстоит провести строителям и, по всей видимости, самый легкий. Рабочим нужно еще проложить около 10 километров водопровода. 10 скважин соединят в 2 водопроводные линии, а после их протянут до насосной станции. Оттуда же вода через Назрань и Альтиево поступит в накопители в Барсуки. На второй схеме общего плана все это предусмотрено. Альтиевская площадка резервуара. Конечный пункт данного проекта – площадка существующих резервуаров в сельском поселении Барсуки. С проблемами мы еще, наверное, будем сталкиваться, но пока идем, работаем с опережением графика. Без сложности не бывает, но мы справляемся с ними по мере возможности. Единственное, на текущий момент сложность представляет собой прокладка линий по населенному пункту, через населенный пункт. Альтиевский водозабор обновляется полностью. От прежнего объекта здесь останется лишь местоположение. Старый водозабор уже устарел, трубы гниют, насосы выходят из строя. Да и качество воды не как раньше. Еще ее и мало. С этого двора уже питается Барсуки, Плиева, Газиюрт, Назрань, часть Назрани и Гамузиева, Альтиева. Именно с этого двора поставляется вода в эти населенные пункты. В чем была необходимость обновления? Необходимость была в обновлении в том, что раньше мы брали воду с почвы до 90-100 метров, до 60 метров. У нас каптажные колодцы стояли. Тут все старое было раньше. Какого года? Как говорят, с 60-го года. Тут говорят, это все было построено. Забор был ветхие сети были, все тут было уже на грани, уже поломки. Модернизация водозабора – еще один шаг улучшения всей системы водоснабжения республики. Полностью проблему она не решит, но частично вопрос закроет. То, что мы построим, эту станцию сейчас построим, это добавок будет, потому что не будет этих труб, которые ломаются постоянно, порывы. Неплановых утечек у нас тут не будет, поэтому у нас будет легче. На модернизацию водозабора выделено более 400 миллионов рублей, а его строительство разбили на 2 года. Декабрь 2023 года сроки наши. Обычный контроль мы будем осуществлять за ходом строительства, за качеством, за сроками будем контролировать. Достаточно сложный объект, но у нас уже опыт есть. Мы с этими подрядчиками уже в Малгобеке строили такой же идентичный объект, но он только без скважин. Там прокладка трубопровода, насосная станция, резервуары. Врезка в одну, и мы прокладывали и врезались уже существующие резервуары. Модернизация водозабора проводится в рамках федеральной программы «Чистая вода» нацпроекта «Жилье и городская среда». Обычно по его линии в год проводили строительные работы на нескольких объектах, но водозабор Альтиева исключение из правил. Здесь необходимо провести целый комплекс работ, поэтому водозабор стал единственным объектом, который планируют построить в ближайшие 2 года в рамках нацпроекта. Муслим Ганиев, Хамзат Халухоев, Мухаммед Белакиев. Новости 24.